Всем привет, дорогие друзья! Я хочу, меня зовут Максим, хочу сделать обзор на Мега Граба. Вот это вторая часть. Вот он, 11 стадия уже у меня. Через два дня, два часа он исчезнет, и никто не знает, когда он высадится еще. Хотел бы, чтобы он высадился еще. Очень прикольная штука, разработчики молодцы, что сделали такое. Всем, думаю, нравится. Нравится он. Сейчас я хочу показать, как я прошел десятую стадию. Только там я нападал, я только покажу, как я конец бомбил его. Ускорю. А главное поубирать, не знаю, как по вашему мнению, мне главное убрать было мартиры, пройти спокойно. Недавно качнул штаб на 12-й. Прикольно. Вот и так все быстро уничтожается. Конечно, умерли у меня три где-то базуки и все. Сейчас я еще покажу атаки на доктора Террора. Да, вторая стадия. Да. Вот. Это вторая стадия. Вот так все идет спокойно. Вот так вот все хорошо идет. Вот так вот. И все. И тут нам ничего не мешает. Была легкая стадия. Сейчас покажу третью стадию. Вот третья стадия доктора. Тоже была легкая. Ускорю на 4. Я высадил в гору горов, чтоб на них отвлекать это. Но ну, тоже было очень легко. И сейчас расскажу, как можно четвертый уровень завалить. Он тоже очень простой. Я его может тоже буду валить. Вот так вот. хорошо прошло, завалил его. Теперь покажу четвертую стадию, как ее можно завалить. Ничего не убираете, высаживаете всех войск, идете Замора... заморозили, убили, проходите, вот так дальше, заморозили, вот так убивайте, вот тут главное убить, и хоть трошки хайвоз и вы убьете четвертый террор уровень. Сейчас покажу еще атаку на мега краба один в ту стадию, как я начинал. У это много атак. Но я покажу самую первую. Вот она. Сейчас, где она? Вот она. У меня все умерли войска. Вот такая она. Кажется. Я до убивала. Единственное, чтобы не мешали мне вот так вот. Шпоры на двоих заморозил, чтобы не так быстро поубивали. Критеры там встали. Сейчас у него что уже где-то до 15 только могу дойти. Потому что, ну, не трудный, но так. Дальше я не хотел тратить танков. Думаю, толку там не было. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.